Доброй ночи. А мы тут решили камин разжечь. Коль у нас в доме в новом есть камин, почему бы не воспользоваться камином? Какао. Вот какао решили пожечь, как красиво это выглядит, смотри. И вспомнили мудрые философские цитаты. Запомните, да? Любовь как костер. Пока палку не кинешь, не разгорится. Чё, подожди? Ну, заново давай. А зачем? Я тоже буду снимать. А, я могу повторить для тебя отдельно. Давай. Специально. Чё, говорить надо? Мы тут с Демьяном новоселье отмечаем. У нас вот кофе уже, турка вот стоит. Какао. Вот. Костер, вот мы, ой, костер. Мангал разожгли. И вспомнили великую цитату великую вспомнили. Так, слушайте. Любовь как костер. Пока палку не кинешь, не разгорится.